Всем привет! Мы на канале Принц Насим! И сегодня мы будем открывать Маквин. Как твои дела, Насим? Хорошо. Хорошо? Почему мы так долго не выпускали видео? Потому что ты болел, да? Да. Да. И сегодня мы будем открывать... Маквин. Да, там контейнер из грузовика. Да, и там горка. Да, там такие трассы небольшие и 3 машинки из Маквина гонок. Да, давай открывать его быстрее. Мне так интересно. Я вот... Тарам-тарам-тарам. Вот отсюда. она. Вот я отсюда открываю. Вот, подожди, сначала покажи. Покажи. Вот он. Вот как она выглядит, да? Вот такая огроменная. Ага. Давай, теперь открывайте ее. Вот она. Нет, с другой стороны. А вот. Не получается? Ну вот. Вот, я доставаю. Давай, вытаскивай ее. Вау, какая она. Вау, какая огромная. Надо все открыть ее. Смотри, много тут детальки. Что она там Не из знаю. себя представляет? Оу, А, тут как бы город, да, такой? ага, вот она горка. И вот здесь у нас... А, тут дорожные знаки и все такое. И карта какая-то. Ага. А, тут наклеечки. Вот, наклеечки всякие. Это да. Я буду А вот и учить. машиночки, Насим. Ага. Они едут по дорожке. Уху! Папа, опа. Вот их парковка. Вот они, вывод дома. Вот их дом. Уху! Давай теперь разбираться, что куда идет. Я знаю, надо в горку. В горку? Да. Уху! Я полез. Опа! Ух ты, Насим, смотри, что я тебе хочу показать. У него вот здесь открывается. Видишь, Опа! там Стив! машинка должна пролезть. Упала она. И не полезла. Не полезла, а упала. Ты знаешь, как она соединяется? Не, Нет? знаю. Знаешь? Да, вот она. Она как-то вот так соединяется, вот, соединилась. Я вот моя парковка. Вот моя. А вот я парковка. Вот моя парковка. Уху! Ай, нет, только не этот. Только не этот. Только не этот. Ну что, Насим, смотри, надо, короче, вот это поднять. да. И вот видишь, как она меняется. Ага. Вот здесь оно изнутри меняется. И потом надо будет соединить наши трассы. Ага. А почему у него шлем? Почему шлем? Да. Не знаю. Надо вот тут горка, надо пусть. Тут. Давай, Насим, сделаем нашу дорожку. Чего она не ехала? А как она должна там быть? Я вот это не А где могу понять. вторая машинка? Вот она. Да, мы домой заезжаем на парковке. Уху. Верхняя парковка. Смотри, это заправка. Надо заправку вот сюда поставить. Да, Вот сюда заправка идет. да. И машинка приезжает. Нет, потом еще вот остальные знаки, надо куда-то их поставить. Это знак, что тут ремонт. Да, надо вот эти заборчики такие прикольные. Угу. Их надо куда-то сюда. Вот сюда, наверное. Она.
Вот знак. Куда знак поставить? Какой знак? Давай вот. Вот. Сюда. Вот он знак. Он слишком большой, в камеру не помещается. Ага. Вторая машинка. Так, Знак какие у нас убрали. еще знаки есть? Вот он знак. Их надо еще... А, вот они, надо их, короче, приклеить, видишь? Да, где? Вот они. Я не вижу. А, да, Надо было- точно. Надо их приклеить. Я поехал. А куда нам светофор приклеить? Где светофор? Покажи мне светофор. Где светофор? Вот. Это светофор? Нет, это не светофор. Где светофор наш? Тут нет. Это знак. А где этот знак стоит? Сложно, да? Вот и мы закончили клеить наши машинки и наш городок. Да, мы сегодня будем вот этих. А как машинки скатывать? А вот сейчас мы посмотрим. Надо будет, короче, вот это что-то... Там уже есть. А, есть? Ну, тогда надо его... Подними, давай, открой его. Сможешь открыть? Нет? Надо ее, короче, вот так, и все. Открылась? Нет. Вот теперь открылась, да? Надо вот эту штуку вытащить. Там уже есть что-то? Да. Только не А, ну толкать. тогда она не выходит, она там должна быть. Получается, вот это. Надо починить. Нет, вот все. Это здесь. Теперь дальше идем. Надо машинку скатывать уже. Вот так сделаем. Грузовик, машинки заезжают. Ой. Ой. Интересно, а это куда? Я не знаю. А ну вот сюда. Куда? Вот сюда. А то, наверное, вот Сейчас сюда. посмотрим на коробку. Так, у нас на коробке показывает... Как-то странно все. Ладно, попробуем так. Сейчас другой будет толкать. Это тоже короткая. Насим, ты куда пропал? Я вот тут был. Вот так тебе. Вот, видал? Все проехали. Оттуда. Давай ты тоже так попробуй. Как попробовать? Вот смотри, вторую скатывать. Ах, не получилось. Хочу прикол показать. Вот, смотри. Сейчас что будет. Видишь? Ох, хочу показать прикол. Вот такой. Что ты хочешь делать? 4 машинок. Мы ж так и не достроили, а что? Вот. Наш город мы не достроили. Ну Насим. что ж, смотри, Макс, сейчас вторая поедет. И вторая, смотри, сейчас что будет. Смотри. Видел? Ух ты. Попробуй это. Паровозиком прям, да? Да. Да. Хочу. У тебя сейчас упадет машинка. Не видел? Закрытая. Насим, у тебя КамАЗ упадет. Он... Все, машинки застряли. И все. Почему
хотел такого сделать. И все. Что за прикол хотел сделать? А теперь, Насим, смотри, мы сделали трассу, и теперь отсюда надо будет запускать машинки. Давай вторую. О, меня поймали. Давай, я хочу новые. Давай, запускай. Только... Раз. Ой. Тебе Сейчас, помочь? помочь. Куда? Наверх? Вот сюда надо. Надо только видеть. Получилось, наверное. Все. Получилось? Да, только он сломался. Получается же? Ага. Ну, только эти большие не могут. Какие большие? Вот эти маквины большие. Видишь, он застрял. Нет, не застрял. Да? Вот поехал. Эту сторону. Дай немножко назад, чтобы они побыстрее поехали. Вот садись на эту сторону, вот сюда садись. Вот чтобы видно было, как оно улетает. Садись сюда, иди сюда. Смотри. Вот так вот запускаем машинку. И она вылетела. Нет, вот так. Вот так она не вылетит. Вот туда. Чтобы они не... Насим, мне ничего не видно. А еще ты камеру задел. Насим. Кому понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Всем пока-пока! Молодец. Пока, Насим. Пока.